Почти 86 тысяч гектар – это абсолютно заповедная территория, самая большая в Белоруссии, да и в Европе. У нас более 15 тысяч наименований, что соизмеримо с крупнейшими садами в Европе. Более трети популяции медведя Белоруссии живут на нашей маленькой территории. 24 вопроса для директора Березинского биосферного заповедника Андрея Прокошина и заместителя директора по научно-инновационной работе Центрального ботанического сада Людмилы Гончаровой. Для науки заповедник представляет огромную ценность сегодня. Ботаник классический – это человек, который знает растение, он может определить его. Полный набор такого Робинзона белорусского вас там ждет. Растения – это организмы, которые требуют не только любви. Что мы можем сделать для природного наследия? Жить так, чтобы была гармония. Смотрите в четверг. Только на нашем канале.